Популярное лекарство от кашля признали смертельно опасным. Французское национальное агентство по безопасности лекарственных средств и товаров для здоровья приостановило действие регистрационных удостоверений препаратов, содержащих фенспирит, из-за риска возникновения аритмии. В России данное вещество содержится в лекарстве от кашля Эриспал. По данным РЕН-ТВ, особенно это лекарство опасно для тех, кто уже страдает сердечными недугами. Однако и у здоровых людей при длительном приеме фенспирида может вызвать необратимые последствия. Эриспал часто назначают для лечения кашля, возникающего при различных воспалительных процессах и инфекциях. Также он применяется для лечения бронхиальной астмы. Сейчас российское представительство компании обсуждает с Минздравом дальнейшую судьбу медикамента в России. В октябре прошлого года ученые из Университета Восточной Финляндии сообщили, что антибиотики не только уничтожают хорошие бактерии, но и способны вредить организму куда серьезнее.